Это есть э, ни одна на самом деле школа, в мире не учат к смыслу. То есть, типа, как можно прогнозировать, работает это или не работает? Ну, это определяется уже по личному опыту. Немножко о нас. Э, на интернет отдал товары и услуги. У нас компании могут разместить все свои товары и услуги, а потребители могут их найти. Немного статистики, цифр. Сейчас зарегистрировано 155 тысяч компаний. 300 тысяч интернет-магазинов. Это уже немножко увторевший, да, сейчас уже на 400 магазинов больше. А, уже приближается к полутора миллионам товаров и услуг. И 6 тысяч новых товаров появляется ежедневно. Также у нас идет очень большой поток заказов через форму вопросов на сайте, и также через подземный. Но на самом деле эта цифра реальных обращений намного больше, потому что очень многие люди звонят по телефону. Реальная статистика реальных обращений может быть намного больше. Это то, это то что измерили. Вопросы о товарах измерим. А дальше я немножко расскажу про вредные советы. Есть семь вредных советов. Что надо делать, а что не надо а, допустим, мы решили мы работать с онлайн каталогом разместить свои товары и услуги, чтобы потребители их могли найти. То есть это еще один дополнительный канал продвижения ваших товаров. А, что мы делаем? Мы так, делаем, регистрируемся и начинаем добавлять информацию о компании. И самое главное, ваши товары. А, зачастую руками добавлять товары очень сложно. То мы там 10 товаров добавим и на этом остановимся. Потому у многих, я думаю, есть балла какая-то. Например, один с или многие ведут ее в Excel. С помощью удобного импорта можно все эти ваши товарные описания, будь там 20 или 10 тысяч, загрузить их на сайт. Процедура там занимает буквально 5 минут времени подгружается описание товарных позиций, там в течение пары часов, если у вас очень много картинок, подгружается картина. Чем это удобно? Если у вас есть основной сайт, можно его товарную базу синхронизировать с каталогом и обновлять в удобное время. Есть, если это какие-то потребительские товары, то лучше обновлять раз в день, если у вас менеджер работает и постоянно обновляет базу. Если, например, какие-то буровые установки, то, естественно, них информацию там, может она годами Понятно. Когда мы уже добавили товары, зачастую бывает загружается просто голая база, есть только товарное описание. Это очень кратко, например, там угол хром. Что такое угол хр? Кто есть таких да? Это уголки хромированы. Загружается таких этих уголков хромированных там, там тысячи полторы. И клиент думает, почему же мне никто не закалывает? А может, никто не знает, что это было. лучше называть его локальными карьерами. Ну, это такой элемент слабого смысла, но хотя это, кстати, очень распространенная ошибка. Потому что с, той же своей базы, движения, в если мы уже получили в интернет, с этим надо работать, оно тоже будет понятно для этом Одним из основных факторов является цена. Все-таки где бы мы что не заказываем, мы обязательно посмотрим на цену, где И тут товар на уж всю секунду прямо. А посетитель хочет быть уверен, что товар в наличии. Думаю, все звонили в интернет-магазины. я хочу заказать мозгу черного цвета. Извините, у нас его нет, есть только дело. Либо выясняется, что у нас уже две недели нет в это сейчас такие бишки интернет-магазинов. И с ним достаточно пытаются бороться, но... Ну, да. А, есть. Может быть, ну это наоборот, короче, вот, а ему уже по телефону предлагают, что черного нет, он начинает спаривать уже от разные. Не, ну это понимаешь, это понимаете. Это построенные уже продажи. продажу если продажи хорошо построить, то можно и при таком продавать. Но если мы... кстати, нет на складе, он не я, например, на складе, я еще не думаю, не держит. Да, да, есть такая ситуация, а, можно продать. Но зачастую это есть человеческий фактор. Бывает менеджер, ну, типа, у нас уже две недели нет, и все. Я а, на конференцию, допустим, я ехал, ехал в ту же Москву. А для того, чтобы заказать квартиру, я звонил там 10 агентов. Говорю, у вас есть квартира? Ну, нет. А вы не можете что-то предложить? Ну, мы не знаем, это надо посмотреть, позвонить. Это обучение персонала. То есть, насколько человек общается с вашими потенциальными клиентами, это очень, очень важная вещь. Стоит обращать на нее внимание. А, потом существует такое понятие, как фотография. Чем нужны фотографии? Ну, чтобы клиент не может же там, прийти и пощупать, если у нас например, по шоу-рума или магазина. Мы продаем какой-то э, Ивано-Франковской Франковская или Киевской область. Он не может приехать пощупать. Даже -то, тоже э, за накосилку, да, кто-то приедет щупать за 10 километров. Э, Поэтому очень важно рассмотреть, что это вообще за товар. Зачем вам это надо? Мы хотим проверить, какие там есть ключи, и что там есть. Также это очень важно для потребительских товаров. Те же э, платья, если продаем платье, должны быть большие, красивые фотографии. Важно очень знать, как оно будет выглядеть, модели. Есть такая фишка здраво, насчет здравого смысла. А модели зачастую подбирают стандарт. Ну, модели зачастую видели на подиумах абсолютно одинаково. Но у каждой женщины, может быть, у человека, а мужчины, а, разная фигура. Есть полная туда. Там, где вообще не может быть потока посетителей, то ну, естественно у нас закалывают. Например, есть такой случай интересный. Адвокатские конторы. Адвокатские конторы любят поспамить каталоги. Они в каждой рубрике начинают предлагать свои услуги. Смотрят такого серьезного вида дядька, который предлагает решить все ваши проблемы. Это мешало. И как-то мне уже стрёмно находиться на этой странице, потому что дядька такой очень глушитель. Попасть не менял. А, так что, сами понимаете, это еще моделируется может привести к магазин. То есть надо размещать товар, там где не должен быть. Это классно. Дальше. И все понимают, что, кто мне рассказывали про SEO, поисковую оптимизацию. Сейчас очень модно говорить про поисковое продвижение. Но что, есть, что важно понимать, что поисковое продвижение является не чем-то там сверхъестественным. Оно является просто платой за вход. То есть если у вас у по-любому должен быть оптимизированный интернет-магазин. Если у вас там не оптимизированный, то он просто вообще никак не будет Это просто плата за вход. И важно понимать, что когда у нас есть оптимизированный магазин, что покупаем не роботы, а люди. Восстание машин не наступило, мы продаем живым людям. У живых людей есть свои потребности. Например, мы решили продать кофейную машину. Кофейная машина это такой необходимый ну, там у некоторых людей необходимый атрибут быта. То есть это все видели. Кофеаппараты зачастую хромированные где, красивые агрегаты, которые не стыдно показать своим накормлением. За публикуют просто картинку этого кофеаппарата. Есть там кофеаппарат какой-то такой-то модели, и все. Нелогичнее было туда добавить, какие лучше зерна использовать с этим кофеаппаратом также за что магазин, магазины же в кофейне продают зерна, чтобы были дополнительные продажи. но ну, много кто этого не делал. то есть есть еще сопутствующие товары, которые обычно покупают. либо э, это удобрения. вот как, либо типа, что может быть э, там повлиять на то, что будут у вас заказывать удобрения или не будут? результат показывает. А? результат он показывает. да, показать результат. Вай. у нас сделали какой-то заказ мы публикуем на страничке товара отзыв, что э, эти удобрения заказывали, там находятся фотографии. Вот, вот такое реальное там, поле пшеницы выросло на этих удобрениях. Даже там контакты есть этого человека. То есть это уже испробованное средство. Зачастую там многие там не разбираются. Чем одно удобрение какой-то там марки с кучей цифр может отличаться от другого. Важно понять, оно просто работает или не работает это тоже, тоже здравый смысл. Если там, заоптимизировать сайт, там, потратить большие деньги на рекламу, но не учитывать такие моменты, да, посещений будет очень много. Но такие цифры можно показывать только инвесторам, если с них там, хотите сбить, сбить побольше баллов. Но реальных у нас покупок не будет. Почему, почему зачастую спрашивают? Нам не нужно продвижение, нам нужны клиенты. Вот такой здоровый смысл помогает привлечь именно клиента. Также важно понимать, что э, товар должен быть интересным. Это больше, конечно, касается потребительских товаров. Вот B2B в таком страшном слое товара для бизнеса. Очень важно понимать, можно ли доверять этой компании. Это один из самых важных важных. Опробовано ли это оборудование? оборудование в действии, оно работает, оно не ломается, можно там запчасти на Вот такие вот маленькие-маленькие мелочи, они составляют зачастую целый бизнес. И многие считают, что дополнительная реклама это зло. Дополнительная реклама это зло, это просто в один канал сливать весь свой доступный бюджет. Я наверняка понимаю, что здесь много есть самостоятельных предпринимателей. Все знают, что э, каждая гривна заработана тяжелым трудом. И как-то не хочется ее очень сильно сливать. Потому есть такое понятие, как товарный информер у нас на портале. Э, в чем их преимущество в том, что ну, многие, я думаю, слышали как про контекст там, в поиске что-то, платная реклама Google и яндекс. Кто слышал, кстати, что такое? Понятие? Мы объединяем его с функциональностью базы. То есть мы не только пишем, что у нас там есть крутые бетономешалки, но еще показываем, как эта бетономешалка выглядит. Ну и таким образом конверсия такого повышается. И потом, когда она откручивается в какой-то целевой категории, да, мы можем настроить их не показывать. Предположительно в той категории, в которую там больше заходит нужный нам клиент. Как дополнительная реклама. И даже могу сказать по конверсии, то есть результаты конверсии в каталоге, если мы выбрали нужную нам рубрику, это 1,2%. Примерно. Медийная реклама это 0,3% среднего И контекст тоже зависит от случая от случая. Есть как 1%, так, если это э, какое-то очень нишевое решение, мы точно выбрали рубрику, может быть, 15%. Но 1%, что говорится, если у нас 1% конверсия на наш сайт, то мы добились очень хороших результатов. Потому что если у нас есть 100, из 1000 клиентов у нас получилось 10 реальных, то это уже 3. Да, Это за да, относительно небольшие деньги. Ну и также что то имидж. Тоже, тоже она влияет на имидж. То есть когда ваши товары постоянно крутятся при глазах посетителя, где-то там 25 мм кадров, это по ним доказано, так сказать, еще научным диспутом, но оно откладывается. Так работают все битборды, когда мы едем по трассе, у нас 100 баннеров. Ну, явно запомнил, что там находится. Ну, это уже, так сказать, для сильно широкой бюджетов. Также есть размещение на странице, Когда контакты, товары и логотип компании размещаются на главной странице. Многие пользователи переходят на главную страницу, чтобы даже воспользоваться поиском. Это э, такое просто стандартное поведение. Когда э, пользователь, там, если допустим что-то не нашел или нашел, но хочет поискать там, по рубрикам отдельно, он может перейти на главную страницу и как раз он видит этой компании. Если э, он доверяет этому порталу то видите там, есть какое-то интересное предложение, я могу его Также же это дополнительная целевая ссылка на сайт компании, на сайт которая помогает как быстрой индексации, так и более высоким позициям в поисковой системе. И многие зачастую пытаются с каким-то очень большим куском функционала разобраться самостоятельно. такая поговорка, Читайте руководство, читайте мамалы. Многие сразу же занимаются работать, что-то у них не получается, и все происходит из-за Потому у нас например, есть команда поддержки. То есть если у вас тут происходит какой-то золотый, что-то непонятно. Например, вбили в базу те же уголки травмирования. Угол фронт. Вам предлагают это подкорректировать и результат если следовать советам, он сразу же может. Также э, под, помогают подбирать индивидуальный дизайн из всего того многообразия шаблонов, что у нас есть. Доказано британскими учеными, что 70% являют качественным интерфейсом и нормальным дизайном. То есть это тоже необходимая оплата за входов. Да, бывает такое, что клиенты просто хотят что-то заказать, и им дизайн не важен. Есть такое. Но приятнее работать, заходить на тот сайт, который приятно выглядит и удобно работает. Там есть удобная навигация, на контакты, есть все необходимое. Тоже такие немаловажные моменты. Если мы не последуем этим советам, обманем всех, у нас будет новая пирамида. Вот сейчас этот товарищ пытается заново все продвинуть. Очень, так сказать, есть большая вероятность обмануть всех и при этом добиться ничего. Да, можем говорить там, а нам не нужны эти фотографии, не будем их Почему заказывать не понятно? Да мы не будем тексты писать. Зачем нам надо? Мы напишем, что у нас есть крутые, просто крутой турбогенератор Mark 2086, у нас и будут его покупать, потому что это мы же его сделали. Ну, надо, надо, надо писать текст, как контент, как вы знаете, очень сейчас много решать. Вообще самое, самое основное — это у нас так, иметь правильный сайт, удобный для пользователя, и, и, и делать его удобным для потребителя. Предоставлять нужную информацию, здравый смысл. Просто да, в два Также сейчас можно посмотреть на следующем слайде определенные фишки интересные. Это могут быть как отзывы, работа с отзывами. Отзывы очень хорошо работают, например, для а, клиентов, у которых так, молодые мамы. Молодые мамы очень любят там советоваться друг другом, там подходит, там те подгузники не подходят, подойдет эта горка, да, либо да, не подойдет. Там фактически важно, важно большое количество отзывов, видно, что компания с ними работает. Если это неудовлетворенный клиент, ему что-то не понравилось, это не сразу же вам минус. Если вы ответили, что да, мы все это решили, и э, если клиент с этим не соглашается, мы просим его предоставить доказательства в публичной форме, если он на это не отвечает, мы остаемся только в плюсе. Мы среагировали на проблему. Клиент не, не среагировал, он не подтвердил свои слова. Если наше мнение нейтральное, остается последним, то мы закрываем такую негативную проблему. То есть с плохими отзывами очень просто работать. Но если, конечно, у вас так сложилось, что у нас 20 отзывов негативных, то у вас на, на все есть какие-то свои ответы, то это тоже плохо. Важно понимать, что есть регионы клиентов, то есть мы зачастую чем можно привлекать? У нас товар в другом регионе в более выгодной цене, так и сложилось, что мы продукт дешевле. Очень многие люди смотрят на что? Есть то, что нам надо, низкая цена и доставка из другого региона недорогая. Потому они могут это заказать. зачастую по регионам цены все-таки ниже, допустим, в том же Киеве. Многие тоже Киева заказывают вот, по всей области. Потому что там цены дешевле, аренды дешевле, персонал дешевле. И соблюдение условий гарантии. тоже необходимая плата за вход. Мы должны говорить, если есть гарантия, мы должны там, возвращать, принимать товар. И зачастую такая вся самая важная информация там, с телефонами, с гарантией, лучше всего это отобразить в шапке компании. То есть у нас контактный телефон такой-то, мы соблюдаем гарантию, у нас бесплатная оплата и доставка, то есть быстрые ответы на все возможные вопросы клиента, которым он может всегда достучать. Он всегда это видит в шапке, он всегда это перед глазами, он видит ваш товар, и если у него что-то заклинило, он посмотрел на шапку, все стало понятно. Дальше, если кому интересно, могу ну, отправить презентацию. И если кто спросит по, по конкретной фишке, я могу более детально рассказать, потому что это, вот, каждая фишка это отдельный инструмент. И, чтобы не быть голословным, я расскажу два реальных кейса и же магазинов у нас, которые размещались. Первая это у нас компания. Верстат, если я не ошибаюсь, но следующий стандарт. Да, компания Верстат, она продает станки, промышленное оборудование, сферическое B2B, То есть Что здесь есть? Можно следующий а, Описаны детально-технические характеристики. А, они работают с наличием, у них есть актуальные цены есть все необходимые сертификаты, подтверждающие качество оборудования. И они хорошо очень работают с контекстной рекламой. У нас есть люди, которые профессионально настраивают контекстную рекламу бесплатно. И они этим каналом пользуются очень хорошо для привлечения клиентов. Вот статистику можете посмотреть. 3,5 тысячи посетителей сайта в месяц. Активных пользователей в день по 50 человек. Максимум сами видите около 10 заказов в месяц через корзину сайт. Но, как я говорил, телефонных звонков у них намного проще. У них, у них такая специфика, что там, станок как-то тяжело в корзину положить, лучше позвонить. Следующий это интернет-магазин Газпола, бытовая техника. вот так он выглядит у нас на портале у них очень широкий ассортимент, у них что-то по полторы тысячи товаров, они очень хорошо пишут статьи, как работать с их продукцией, что для чего применяется, какие, каких они достигли вообще успехов в развитии этой сферы. То есть они очень хорошо работают с контентом и с отзывами клиентов. То есть если у них какой-то негативный отзыв, они на него правильно отвечают. Если у них позитивный, они благодарят клиентов, за то, что мы можем у них есть, ну, Это благодаря там, работе нашей и наших менеджеров. всякие интересные советы, которые помогают компании, которая не знала до этого, как вести продажи в интернет, mm -hmm. и что надо делать для того, чтобы получать реальных клиентов, реальных заказчиков. Ну и результативность у нее еще намного выше, чем у предыдущей компании. Сами можете посмотреть на слайде. Звонков, Звонков у них в комнате вместе с реальными засоями. Мы с ними общались недавно. Ну, где-то засоимые да, звонки. Ну, да, реальные кейсах. Если вы в магазин, то что то можно найти у вас на продаже, который у него Забывайте, там компания, которая смотрите, как это выглядит, как это работает. Всем спасибо.